Дорогие друзья, очень часто вы задаете вопрос, как можно ребенка научить полоскать горло. Ну, действительно, бывают такие ситуации, когда пользоваться спреями, конечно, удобно, но эффект от них получается довольно-таки медленный. Вот, а при выраженной болезненности гораздо проще научить ребенка полоскать горло. У нас два вопроса по этому поводу. С какого возраста можно это сделать и непосредственно как это можно осуществить. Ну, по поводу возраста, наверное, раньше 3 лет, это только в индивидуальном порядке. Обычно все-таки после 3 лет мы этим занимаемся. Вот. И второй вопрос, как это можно сделать, ответ очень простой. Это можно сделать только личным примером. Надеюсь, вы владеете этой нехитрой методикой. Вот. Нужно просто показывать ребенку, как это делается. Естественно, делать это нужно тогда, когда горло у вас еще не болит, чтобы при необходимости его использовать.